Всем привет, друзья! Вы на канале Like It Round Mix. Сегодняшнее наше видео будет отличаться от всех предыдущих, потому что киевская жара немного меняет планы. Мы планировали показывать и продолжить делиться всем интересным, что мы смогли наблюдать на левобережье Киева и возле него в Киевской области. Свои маршруты мы обычно либо прокладываем, либо сверяем с картами, с Google картой. А в этот раз все загадки нашлись прямо на картах. Наш интерес сегодня дальше от Киева по левому берегу Днепра в сторону Борисполя. Переходим с режима карты рельеф на спутниковую съемку. Город Борисполь для нас интересен в историческом плане, но об этом позже. А пока ищем, где же находится село Большая Александровка, где расположена новинка этого лета и новый рекорд Украины. Самый большой изображенный герб нашей страны. На карте мы нашли, конечно, но чтобы прогуляться и посмотреть вживую, во-первых, требуются благоприятные погодные условия, а в Киеве к летней изнуряющей жаре добавились сейчас ливни и грозы. Ну а самое главное, для обзора и съемки нужен верхний ракурс. Поскольку полетать на самолете из Киева, а точнее из Борисполя, мы в ближайшее время не планировали, поэтому отправляемся гулять виртуально. Показываем вам очень интересные кадры, съемку, которую мы нашли. Это кадры украинского блогера и летчика из видео на канале «Летаем вместе», его значок в правом нижнем углу, а ссылочка будет в описании. Наши последующие загадки продолжили визуальную картинку данной локации, но к загадкам чуть позже, а пока расскажем об уникальном гербе. Изображение расположилось на кукурузном поле общей площадью 60 тысяч метров квадратных. Для создания изображения использовалась технология дифференциального посева. Более 400 тысяч семян кукурузы были посеяны. 30 апреля этого года было засеяно это поле, и мы наблюдаем трехмесячный рост растений кукурузы, зелень которых поддерживается по новым технологиям защиты, полива. Длина герба 245,3 метра, ширина 138 метров, а общая площадь изображения 33 852 квадратных метра. Такое изображение было создано к 30-й годовщине независимости Украины. И поскольку всего в 12 километрах от этого места расположен крупнейший международный аэропорт нашей страны Борисполь, при взлете и посадке с борта самолета можно будет отлично наблюдать и сам герб, и надпись, с которой мы солидарны: «Я люблю Украину». И к надписи, выполненной символами, а не словами, и к изображению мы еще вернемся позже. А сейчас опять вернемся к Google картам в режиме спутник. Вот он, наш аэропорт Борисполь. Мы хотели рассмотреть местоположение герба относительно аэропорта, его взлетных полос, и увлеклись рассматриванием территории вокруг. И вот здесь у нас сразу появилось множество вопросов. Слева и справа, снизу от аэропорта по картинке, на фоне привычных прямоугольников отчетливо просматриваются большие, очень правильные круги. Слева их 3, большего размера и песочного оттенка. Справа их 4, более темно-зеленые, и их изображение и расположение еще более интересные. Давайте приблизим и рассмотрим. На Google картах указывается масштаб видимого изображения, но можно навскидку отметить, что они сопоставимы. Размеры этих изображений кругов, выполненных не то рельефом, не то растительностью, и размеры существующего аэропорта Борисполь. Я не измерила, но в пределах километра, а то и 1,5 диаметр каждого из кругов. А еще приблизив, изображение становится идеально похоже на циферблат со стрелкой или на панель приборов, датчиков. Изображенные стрелки на этих приборах
отклонены по-разному и, вероятно, задают оптимальные параметры и показатели. Каждое что-то свое. Вопрос, кому показывают. Видеть это изображение можно исключительно с большой высоты. А второй вопрос, кто и когда создал такие огромные изображения? Я думаю, что здесь почвенную эрозию или воздушное выветривание мы обсуждать не будем. Исходя из близости аэропорта, значении данных кругов и значении показаний их стрелок надо обращаться к летчикам. Оставляйте в комментариях, если у вас есть идеи. А я пока немножко расскажу о местности, о городе Борисполь и историческую справку, и о сегодняшней известности как о воздушных воротах Украины. Итак, город Борисполь – один из древнейших городов Киевской области и известен в летописях как Льто, я склоняюсь к прочтению Лето, и Ольто, ну и чаще всего Летч. Ну и здесь я вспомню о Борисполе аэропорте и напомню, что аэродром на украинском языке звучит Литовище. Ну вот как-то Летч и Литовище мне созвучны. Правда, первые упоминания в летописях этого Летча или Льта или Лёта относятся к началу XI века, когда в княжеской междоусобице 1015-1019 годов на реке Альта погиб сын князя Владимира, князь Борис. Далее Лечь неоднократно упоминается в летописях до 1154 года как укрепленное городище, которое стояло на возвышенности между двумя рукавами реки Альты. Лечь во времена Киевской Руси был не только укрепленным пунктом на границе Киевского и Переяславского княжеств, но и местом смены коней и местом отдыха для разных посольств, гонцов, княжеских дружин и князей. Ну а по сегодняшнему дню международный аэропорт Борисполь тоже вроде смены коней. Прилетающие из-за рубежа пассажиры меняют один вид транспорта, самолеты, на другой – автомобили, автобусы, такси. Ну и по историческим данным, Летч был полностью разрушен монголо-татарами в 1239 году. Так что смотрю я на эти круги и задаю следующий риторический вопрос. Случайно ли международный аэропорт Борисполь в 1959 году был основан там же, где и почти 1000 лет назад существовал древний Летч или Льто, Ольто, Лето? Ну и раз у нас уже вопросы летающей тематики, вернемся к началу нашего ролика, к изображению-рекордсмену герба Украины. Вопрос. Вы помните, как смотрятся сверху самолеты, стоящие на аэродроме? Но в своем рассказе мы делаем паузу. Оставляйте свое мнение, мысли, комментарии. Подписывайтесь на наш канал. И до новых встреч! У нас есть еще интересные изображения. Всем пока-пока!